Здравствуйте, друзья! С вами Ирина Воловик. Сейчас речь пойдет о простом, но очень эффективном средстве от сухого и застарелого кашля. Лечение медицинскими препаратами имеет огромное количество побочных действий, поэтому и предлагаю вам это средство. Для его приготовления нужно молоко. Молоко желательно брать цельное, не пастеризованное. А еще лучше молоко козье, потому что оно само по себе является очень лечебным продуктом. Нужна сода пищевая и мед натуральный. Если не уверены в натуральности меда, то лучше его вообще не использовать, дабы не сделать больше вреда. Тогда использовать только молоко и соду. Это средство воздействует на организм комплексно и обладает такими эффектами: противовоспалительным, смягчающим, отхаркивающим и обволакивающим. Молоко я подогрела, но не закипятила. То есть я его подогрела до такой температуры, когда можно еще пить. То есть оно горячее, но не обжигает слизистую. Беру пол чайной ложки соды пищевой и высыпаю в молоко. Размешиваю. Сода при взаимодействии с молоком немножко пенится, поэтому не наливайте никогда полную слишком чашку молока, иначе убежит пена. Средство от сухого кашля готово, и его нужно довольно быстро выпить маленькими глотками, чтобы оно не успело остыть. Мед при этом используем в прикуску, если, конечно, он у вас натуральный. И такое средство можно в день принимать не более 3 стаканов. И обязательно принять на ночь, чтобы спокойно спать. Курс лечения зависит от степени тяжести заболевания. Может помочь и 1 стакан такого средства, а возможно придется пить неделю до полного выздоровления. Из противопоказаний только непереносимость компонентов, то есть кто-то не переносит молоко, кто-то не переносит мед, тогда нельзя это средство использовать для лечения кашля. Вот такое простое средство, но очень эффективное. Спасибо, что были со мной. Подпишитесь на мой канал, если не подписаны. Всего вам доброго и будьте здоровы!